Вечір до вашої уваги рубрика Гість міста. У студії для вас працюю я, її ведуча Інна Безугла. На розмову до нас сьогодні завітали одразу двоє гостей: це виконавчий директор благодійної організації Світлонадії Максим Демченко та іноземна гостя, директор проєкту реформа ВІЛ послуг у дії Ната Аваляні. Добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Пані Нато, ви вже не вперше в Україні. Розкажіть, будь ласка, з яким проєктом ви приїхали до нас цього разу? Чим він особливий? Спасибо, спасибо большое за приглашение. Я в Украине не только в Украине первый раз, я и в Полтаве уже не первый раз, и очень рада еще раз приехать. Наш проект называется «Реформа вилл-услуг действий», который финансируется Агентством по международному развитию США. Это одна из донорских организаций, которая активно помогает в реформах вилл-услуг в стране. И наш проект является одним из проектов, которые осуществляется в этом направлении. Проект как исследует из названия в основном сконцентрирован как раз на системных реформах mm -hmm. в, в предоставлении услуг и финансировании послуг в стране и, кроме сотрудничества с Министерством здравоохранения, с другими министерствами и стратегическим направлением реформ на национальном уровне, мы также активно сотрудничаем с областями, которые выразили такое желание и которые уже активно проводят реформы. И вот такой как раз областью является Полтава, где а, по многим направлениям а, продвижение реформ в системе здравоохранения идет очень активно. И по многим направлениям Полтава как раз является передовиком инновационных подходов. И в связи с этим как раз у нас а, а, намечается сотрудничество с, а, с Полтавской областной администрацией, с Координационной радой по ВИЛ-СНИДу ВИЛ и туберкулезу, и с, с общественными организациями, которые работают в этом направлении. Так что размер сотрудничества и партнерства довольно-таки широк. Какие проекты вы уже впровадживали в Украине, какие результаты? Мы, в принципе, только начали осуществление программ, особенно на областном уровне. А на данном этапе самой вот такой как раз активной частью сотрудничества являлась разработка региональных программ по вилс -Ниду. Как раз эта, эта программа является основной как по, темой до нынешнего дня сотрудничества с, с полтавскими организациями. И мы очень рады, что вот как раз сегодня на координа были представлены межсекторальной рабочей группой, была представлена как раз программа, областная программа Вилсниду, была обсуждена и уже готовится для предоставления в областную Раду. Данная программа разработана на основе закона Украины по национальной программе Вилсниду и как раз все мероприятия, которые в ней запланированы, они как раз направлены на основание а, ключові питання контролю по інфекції Вісніт. Максим Гроровичу, два запитання. Ваша організація одна з найактивніших у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, у яких проектах ваша організація вже брала участь, тому що вже дуже багато зроблено. Добре. А, спасибо большое. Тут наша найголовніша задача, тут для чого ми працюємо, Это для того, чтобы сократить уровень смертности от СПИДа и сократить, сократить новые случаи ВИЧ-инфекции. По сути, все наши программы и проекты они направлены в основном, в основном на это, это в сфере общественного здравоохранения и в сфере ВИЧ-СПИДа. В рамках сотрудничества с проектом ДОО мы оказывали техническую тоже помощь в разработке властной программы. Это областная программа действительно ⁇ это тот инструмент, который нам позволит дости достичь этих целей, которые мы ставим перед собой. Но на самом деле мы живем в то время, когда все инструменты для того, чтобы... Предотвратить эпидемию или остановить ее развитие у нас есть. У нас есть лекарства, у нас есть диагностика, у нас есть знания. Наша задача эффективно это использовать. И вот, собственно говоря, наша организация оказывает и техническую помощь медучреждениям, работает непосредственно с пациентами и активно вовлекается в реализацию этих программ областных и городских. И мы стремимся сделать все, чтобы к 30 году случаев, случаев ВИЧ-инфекции, была... Ну, вот мы ставим такую максимальную цель, чтобы 0 случаев дискриминации, 90% людей, которые живут в группе риска, должны быть протестированы, 90% из, из этих людей должны вовлечься в лечение и быть эффективно пролечены. То есть вот это такие цели, и наша областная программа по СПИДу, о которой мы сегодня уже говорили, она разработана до 2018 года, и по сути ее основные компоненты как раз направлены на то, чтобы это реализовать. И мы готовы активно вовлечься в процесс помощи всем медицинским учреждениям для того, чтобы эффективно противостоять эпидемии и активно, эффективно оказывать медицинскую помощь ВИЧ-позитивным людям. Розкажіть, будь ласка, що конкретно передбачає програма, от яку ви знаєте, ви розробляли да. не один день, не один місяць в да, цій. Так, та насправді довгий був процес і технічна допомога була і з з трьох різних міжнародних організацій. Основное это акцент сделан, конечно, на децентрализации услуг с областного центра в районы. Это расширение доступа к тестированию людей, то есть это конкретные индикаторы, чтобы увеличить охват людей, которые получат тестирование. То есть это тестирование будет приезжать и до людей? Так, Нет, месячные? оно должно быть доступно, и не надо человеку долго думать, искать возможности. Он должен прийти к семейному врачу, либо кабинет доверия, либо, кабинет, сайт, либо центр СПИДа и Получить это тестирование оно должно быть доступно, свободно, и тогда с наименьшими барьерами. Следующий компонент это профилактика, профилактика ВИЧ среди общего населения и среди групп риска это основной компонент, потому что мы прекрасно понимаем, что. Лечение гораздо дороже, чем профилактика, и, поэтому мероприятия программы предусмотрены как раз и в этом направлении тоже. Основной акцент, конечно, делается на группах риска. Это потребители наркотиков, женщины коммерческого секса, мужчины, которые имеют секс с мужчинами. Программа это предусматривает. Ну и, безусловно, общее население и информирование молодежи в учебных заведениях. Это также предусматривается. Ну и основной, наверное, компонент, более важен, который важен также, это доступ людей к лечению. Потому mm -hmm. что мы прекрасно понимаем, что чтобы остановить смертность от СПИДа, мы должны вовремя вовлекать людей в программу лечения и поддерживать mm -hmm. и сопровождать на этапе этого, на этапе этого лечения. На сегодняшний день государство 100% обеспечивает препаратами антиретровирусной терапии. Они доступны в областном центре СПИДа, они доступны в сайтах. И программа предусматривает децентрализацию этих услуг. Mm -hmm. То есть эти лекарства должны быть, находиться в каждом районе. Каждый семейный врач мог переадресовать, должен знать, где это, и переадресовать пациента в случае наличия ВИЧ-инфекции в кабинет, где может, можно получить это лечение. Вот это, собственно говоря, основные компоненты. И ну, как по оценке международных организаций, которые проводили ну, экспертизу этой программы, говорят, что при при условии ее реализации мы можем достигнуть результатов. Ну, безусловно, будет много зависеть от те от того, как мы будем реализовывать. На сегодняшний день нам нам повезло тем, что в области сложилась та ситуация благоприятная, когда люди, которые отвечают за здравоохранение, люди отвечают за решение проблемы СПИДа, они профессионально, не знают, что делать, как делать. У нас достаточно хорошо налажено взаимодействие между властью, лечебными учреждениями, общественными организациями и пациентскими сообществами. Вот это, это самый ключевой залог успеха всех наших начинаний, всех наших интервенций. Поэтому, если будет консолидация усилий, мы сможем эффективно решать любые проблемы. Вот эта консолидация на сегодняшний день есть, и благодар... ну, это будет, наверное, самым главным инструментом, когда мы будем противостоять эпидемии. Понятно. Расскажи, пожалуйста, а есть у вас какие-то погибных подобных программ, которые делает, возможно, либо в Европе, або в Соединенных Штатах Америки? Mm -hmm. Чем наша вот эта программа, как бы у нас делает, и нас схожа? Программы Deloitte осуществляет основная как бы сильная сторона организации это системные подходы, и особенно это касается усиления системы здравоохранения. Это одно из больших направлений деятельности проекта самой само организации. И кроме того, организация особенно сильна в в направлении финансов здравоохранения, экономики здравоохранения и так далее. Проекты в связи с тем, что также акцентируются на вопросы ВИЛСНИДа, как раз осуществляются в странах, где ВИЛСНИД является серьезной проблемой общественного здравоохранения. Это страны Южной Африки, это страны на южной азии и так далее то есть это страны где в основном эпидемия вич вил вич спида является ключевой но опять же подход нашей организации это не отдельные отдельные сервисы отдельные проекты а вот как раз системные изменения которые помогают осуществлять систему здравоохранения меняться для того чтобы как раз ориентироваться на на самые на, на нужды пациента на предоставление Услуг на, на доступ к услугам mm -hmm. и так далее. И, и систем, усиление систем это не только как бы, опять же, на национальном уровне, а особенно на областном уровне. И вот подходы, о которых вот только что говорил Максим Григорьевич, это подходы, касающиеся, допустим, межсекторального сотрудничества, сотрудничества между государственными органами, mm -hmm. между общественными организациями, пациентскими сообществами и медицинскими работниками является, вот, как уже было сегодня сказано, ключевым, ключевым фактором к успеху. Но нашей задачей является оказать техническую помощь в разработке новых методов, допустим, финансирования mm -hmm. системы, для того, чтобы система являлась более экономически эффективной в основном, и также и, и в то же время являлась более эффективной в предоставлении наиболее эффективных услуг, так как ресурсы можно вкладывать в разные направления. Mm -hmm. но задача в том, чтобы ресурсы вкладывались как раз в то направление, которое наиболее эффективно с точки зрения профилактики заболевания, с точки зрения предоставления услуг пациентам, продолжения жизни. И, кроме того, конечно, система должна быть очень эффективной с точки зрения, с финансовой точки зрения, с финансовой, так как все, во всех странах есть проблема ресурсов, да, ресурсов тем более в Украине, сейчас это одно из основных проблем. И с этим рациональное использование и приоритетное вложение финансов является одним из основных направлений. Да, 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 конечно. В Украине, как и во многих других странах, многие годы часть мероприятий финансируется программами глобального фонда, международными донорами. Хотя основная часть финансов также финансируется и государственным бюджетом и областным бюджетом. Задача в следующие в последующие годы это уже а, полностью перевести а, программы и услуги а, в области ВИЧ/СПИДа на, на в рамки областного и mm -hmm. государственного финансирования. И как раз это является одной из задач нашего проекта совместно с а, с, а, с общественными организациями, с областными а, с руководством области а, спланировать как раз плану устойчивости устойчивости мероприятий, которые до этого финансировались с донорскими организациями. И как раз вот эта пятилетняя программа, которая была разработана, направлена в первую очередь в этом направлении. И скажи, пожалуйста, когда уже может вступить в действие программа ну, На самом деле, э, программа, э, ее примут, на, дай бог, примут на сессии Областного mm -hmm. Совета, но те мероприятия, которые за, за, запланированы в рамках этой программы, они уже реализуются, mm -hmm. потому что, по сути, до этого в области действовала программа до 2015 до, до, до -го года, ну, и, и каждое из учреждений ориентируется на те национальные показатели, на ту же национальную программу по СПИДу. Поэтому работа не останавливалась, все консолидированно объединили усилия и действенно ну, работали по тем целям, которые просто задекларированы mm -hmm. в этой программе, поэтому можно считать уверенно, что мы уже работаем и у нас достаточно есть большие результаты и успехи, mm -hmm. потому что несколько районов области открыли у себя сай сайты антиретровирусной терапии, лечение доступно, диагностика доступна, поэтому то есть то, что запланировано, потихоньку идут, и, и, и выполняется. И почему Полтавская область еще одна из привлекательных для такого партнерства и поддержки международных организаций, потому что все инновационные модели, mm -hmm. которые вот в Украине работают, они пилотируются в том числе в Полтаве и потом имплементируются в других городах и в других областях. И на самом деле последние два года были для нас большим рывком в сфере общественного здравоохранения и в ответе, в ответе на эпидемию ВИЧ-СПИДа и оказание помощи людям уязвимых групп. Що ж, я бажаю і вам, і вам і всім нам удачі ці нелегкій справі. Дякую вам, що завітали сьогодні до нашої студії. І я нагадую, що гостями міста сьогодні у нас були виконавчий директор благодійної організації світло надії Максим Демченко та директор проєкту Реформа вілпослуг у дії Ната Аваляні. Я бажаю вам благополуччя власної незалежності та бути здоровими і фізично, і емоційно. У студії для вас працювала Інна Безула. Залишайтеся на нашому каналі.